Рада вас приветствовать на своем канале. И сегодня у меня такой DIY, я буду делать вот такой вот камин. Как сказать, это я мечтала уже давным-давно об этом камине. Года два, если точным быть. Очень хотелось, и я думаю, каждому захочется это делать. По крайней мере, я постараюсь вас в этом убедить, что это вам надо, не просто так, оно вам нужно, вы без этого не сможете, что это тепло, что это красота, что это Новый год. Итак, прежде чем мы будем его делать, вы обещаете, что вы подпишетесь на канал и оцените мое видео по достоинству. Я старалась, я показала все. И, между прочим, у меня получился, мне кажется, на YouTube самый бюджетный камин. Для начала вы подпишитесь, и теперь уже поехали. В общем, как вы видите, я брала коробки. Тут получается у меня две коробки, тут две. Желательно, если возможно, чтобы они были одинаковые, но если они разные, то вот как эти коробки у меня оказались разные по длине, и мне пришлось одну обрезать и вставлять в нее и заклеивать. Во всем этом мне помогал малярный скотч. Малярный скотч я не израсходовала даже целый, он у меня еще остался. Потом далее я брала вот такой вот клей. Это очень бюджетный клей. У меня он ушел почти весь. Не почти, а весь. Он у меня кончился. Потому что много-много клея вам понадобится. Это точно. Здесь вот 1,5 килограмма. Стоит он, по-моему, 52 рубля, если я не ошибаюсь. Наверное, 52. Чек я найду, приложу, если что. Потом я брала, после того, как у нас каркас наш готов, да, если хотите, можете, если у вас есть пенопласт. У меня не было ни пенопласта, ничего, я ничем не укрепляла коробки. У меня коробки просто пустые стоят здесь. Это тоже из коробки, делала надрезики и вот так вот сгибала, и получилась вот такая вот арочка. Потом вот эти вот стенки я просто шпаклевала. Шпаклевку я брала тоже очень дешевую, бюджетную, по-моему, 68 рублей, 1,5 килограмма. Если хотите, можете взять вот такой клей, он универсальный для пенопласта, для всего. Но мне понравился вот этот. Очень хорошо схватывается, все моментально. Вместо этого я оставила книги, когда держать. В общем, крутила как возможно. Далее шпаклевкой я делала вот кирпичики. Обыкновенные кирпичики делала шпаклевкой. Потом что у меня еще? Вот эту стену внутреннюю и боковые я вырезала из картона кирпичики, опять же, подбирала, подставляла. Шпаклевки мне хватило только вот на эту сторону, остальное мне не хватило шпаклевки. Далее, о чем я хочу еще сказать, что вот этот молдинг у меня оставался от ремонта, который я вот сюда приклеила. Я его покрасила, так как он у меня старый, уже даже пожелтевший был. Что еще? Сюда у меня пошла панель. Сюда пошла панель. Еще я купила два листа. Ой, вернее, я купила один лист. Пеноплекс, по-моему, называется. Ну, там был пеноплекс троечка. Это 3 сантиметра шириной. Но я подумала, зачем мне 3, если я могу взять дешевле этот пеноплекс, 2 сантиметра, двоечку. И я взяла двоечку. И я не пожалела. В принципе, это очень даже
жестко и нормально, мне подошло. Так что не переплачивайте лишних денег, все равно лучше не будет, чем есть. Еще я смотрю, некоторые делают из пенопласта, но у нас, я не знаю, я не пыталась найти, где купить пенопласт. Я не представляю, где это сделать у нас. Может, тоже в строительных магазинах, но я купила пеноплекс и сюда, и вот сюда. Как раз разделила на 2, и у меня подошло. У меня получилось вот этот пеноплекс 120 сантиметров. Сам камин шириной 98 получился, высотой все вместе 83 сантиметра, по-моему. Я точно не помню уже, по-моему, 83. Так что украшать это совсем не сложно, я думаю, дурак сумеет. А краска у меня оставалась от ремонта, поэтому вы можете купить литр краски, вот белой, обыкновенной акриловой, самой дешевой. Да, и потом мне все как-то было не по себе. Вот эти я приклеивала, вот этот декор я сделала тоже из картона, вырезала кирпичики такие полукруглые, наклеила опять же на этот дешевый строительный клей. И в итоге потом купила пачку салфеток за 20 рублей. Это уже 20 рублей еще. И просто у меня оставался опять же обойный клей. Но если у вас нету, то сварите клейстера. Можете как папье-маше, либо клей ПВА развести водой и вот так вот салфетки прикрепить. Так вот, вроде бы я все рассказала. Если будут вопросы, задавайте их в комментариях. Я на все отвечу. И надеюсь, вы оцените по достоинству мой камин. И оказался он 83 сантиметра высотой. Ну, я вот сижу на полу, и он у меня вот такой. Я думаю, это замечательная, просто замечательная фотозона. И просто вы лишних денег, опять же, не потратите, а фотозона всегда нужна, всегда хочется сфотографироваться возле красоты какой-то. Там, я не знаю, на Новый год тем более. Этот камин можно нарядить и не только на Новый год. Можно все это снять и нарядить его на Хэллоуин, на Пасху, на все, на любой праздник. На 8 марта он универсальный, потому что я его сделала белым. Я считаю, что это универсальный. Если бы я его сделала красным кирпичом, как просил у меня сын, говорит, покрась его в красный кирпич, мне кажется, что это уже будет не универсальный, как бы, камин. Украшать можно чем угодно, как угодно. И вообще я его хотела поставить, я попозже, наверное, покажу фотку, куда я его хотела поставить. Может быть, там у меня и будет стоять на Новый год, потому что здесь у нас всегда стоит елка возле окошка. Она большая, здесь места много надо. А это камин временно здесь я поставила, чтобы вот показать вам, заснять. А по идее я его поставлю к кирпичной стене, к телевизору. Я, может быть, дополнительно фотку вот сюда вставлю. Вот на этом все. Надеюсь, вам было полезно мое видео. И если есть какие-то вопросы, может быть, что-то где-то я забыла, либо я дополню, либо вы напишите мне в комментариях, спросите. Если вдруг комментарии будут отключены, что-то в ютубе там бывает такое, то в сообществе мы можем обсуждать с вами все, что угодно. Еще у меня появились сюжеты, я очень рада этому, такому счастью. И спасибо, что у меня столько подписчиков, спасибо, что вы меня смотрите. И всем удачи, всем пока-пока. И счастья вам в новом году.